нас только что на подоконник села чайка. Бублик увидел, я увидела, показала Бублику. И все, это теперь просто... Он находится теперь на чайку. Еще вот такая сидит, короче, смотрит на Бублика. Вообще 0 эмоций у чайки. Только у Бублика эмоций куча. Она большая птица. Она и тебя утащит, вообще-то, если захочет. Вон, смотри. Напугал, видишь, она все не прилетает больше к нам на подоконник.